Здесь еще маленький щенок, он тоже кашляет. Что с ним делать тоже? Ну, блин, купила один только цефтриаксон. Не знаю, будет кушать, нет. Я его вчера пыталась кормить, не стал кушать. Сейчас попробую все-таки покормлю его, может, будет кушать. Сейчас я картонку найду. А вот хорошая крышка есть. Ну, иди сюда, на, иди сюда. Так, ты, по-моему, легкие не ешь. Сейчас я тебе печень посмотрю. Печень где-то была. А нет, кушает. Кушай, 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 на. Боится людей. Господи, вот почему люди такие, а? Бедных щенков и то пугают, а? На, иди сюда, на. Ну, тебе печень там. Ну, иди сюда. На. Иди сюда.